vergogna questa! Покажи мне. Расправь крылья, Сюнин. Осмотрись вокруг. Покажи, что там впереди.
Лети, Сюнин. Тут нужно быть осторожнее. Хочешь?
Мне нужна твоя помощь, Сюнин. Сюнин, укажи путь. Твоя судьба.
Покажи мне все. Быть, что тут пространство! Эй, быстрее!
Как же мне...
Была бы тут Роза, помогла бы. Тебе нужна помощь? Роза, ты ли это? Да, ты, доченька моя, глазам своим не верю. Ты немного ошибся. Как я хотел увидеть тебя вновь. Но мы с тобой встретились впервые. Роза, Роза, не шути так. Пусть глаза меня и подводят. Хорошо. Я так рада видеть тебя снова. Я счастлив, что ты снова со мной, Роза. Но я устал. Очень сильно устал. И уже нет сил все это таскать. Роза, ставь туда. Ты всегда была смекалиста. И другие туда поставь. Роза, какой сильной ты стала. На этом все. Иди сюда, Роза. Мы с тобой давно не говорили. Спасибо, Роза. Хочешь историю о том, как я ухаживал за твоей матерью? Давай. Ты ее всегда любила. Так. В юности послали меня служить одному лорду. Ходить за скотиной. И в первый день, когда я привел коров с полей... Меня встретила доярка с лучезарной улыбкой. Мы понравились друг другу и отправились в кладовку, чтобы узнать друг друга получше. А дальше? Что? А, да. А, о чем я говорил? Да, мы с твоей матерью были в кладовке. Да. Лорд застал нас в самом разгаре. В ярости он занес топор над головой, а у меня под рукой даже ничего не было. Ну, а твоя мать была умна. Господин, сказала она, этот юнец принесет вам много молока. Лорд... Был охоч до молока и ответил, пусть несет, может, я буду милосерден. Мы оделись и побежали к загону. Спешно подоили коров и вернулись с двумя ведрами. Лорд соизволил отпить глоток. Довольный вкусом, он приказал слуге поставить ведра в тень и сказал еще. Конечно, господин, ответила твоя мать. И мы побежали. Но как, спросил я, молока ведь больше нет и... Расскажи, что было дальше. А, что? А, молока больше нет. Твоя мать поругала меня за трусость. И мы пробрались к ведрам в тени. Принесем их обратно, будто новые. И мы вернулись к лорду с тем же молоком. Он вновь был доволен и попросил еще. И мы вновь пробрались к ведрам. Вскоре у господина стало 10 ведер, как он думал. Он позволил нам жениться.
Мы бросились к конюшням, украли лошадь и ускакали. И скоро родилась ты, милая дочка, любому на зависть. Мы назвали тебя в честь лучшей коровы. А, кольцо твоей матери. Она оставила его тебе. Вот. Спасибо, отец. Я буду всегда о ней помнить. Лети же, Сюнин. Thank you.
Что видишь, Сюнин? Что ты видишь, Сюнин? Thank you.
кому ты кричишь? Здесь никого нет. Своему брату! Он теперь вон там! Гоблин превратил его в рыбу! Гоблин превратил его в рыбу? Он не хочет вылезать и помогать по хозяйству! Мама страшно разозлится! Ох, что же мне делать? Нужно вытащить его из пруда! Будет нелегко! Он вредный и скользкий! Thank you.
здесь полно стражников. Нам поможет. Yeah.
отсюда!
Ах.